Чем весь туриста? Развитие туристичного потенциала Брешины обмерковали на передадне удельники международного проекта «Мясовое предпринимательство и экономичное развитие». Амальдзве тысячи агросадиб зарегистровано сегодня у Беларуси, однако еще у 2006-м их было только 34. Однако, не глядя на такой динамичный рост, послуги в этой сфере по не отповедают международным стандартам. Как повысить потенциал мясовых агросубъектов, вот так само сделать бизнес больше поспеховым, необходны полные намагания. Их и предлагает программа развития Организации Объединенных Наций, которая реализует на брешчині и Гродинщине проект мясовое предпринимательство и экономическое развитие. у его рамках бесплатные курсы для агроэкобизнесменов. Открытие агроэкотуризма бывают э, вот такие спорные вопросы, но, скажем, по сносу зеленых насаждений. Потом, если это э, связано с использованием водных объектов, это использование тех же маломерных судов, э, строительство лодочных причалов, размещение, скажем, строений от э, водных объектов. Я узнал конкретные вопросы по землеустроению, я узнал то, что я могу построить за, своей территории волейбольную площадку, но хотя она будет уже не моя, то есть для общего пользования она будет. Вот этот, этот, интересный вопрос для меня. Я узнал, что я могу построить беседку на ЛПХ, хотя до этого мне говорили, что я не могу это сделать. Тема бягучага – тренинга менеджмент якости у гостинности, у центра уваги якость послуг и их удосконаление. Каждое мероприятие несет какую-то информацию. Это всегда необходимо. Даже те, кто не ездит и думают, что они все знают и все умеют лучше всех. Я считаю, что неправильно, потому что такие грамотные учебы, которые нам предоставлены сегодня и предоставляют организаторы проекта, это всегда полезно в любом случае. вычэрпная інфармацыя аб тым як пачаць свой бізнес як яго развіваць а таксама падрыхтавацца да любых праблем якія могуць узнікнуць змешчана ў дапаможніку бізнес у, у агрэка-турызе тут сабраны лепшы вопыт турыизма развітых краін выдадзеная спецыяльна ў рамках праекту аналагаў выдання пакуль не мае дарэчы аўтары гэтага дапаможнікаў у ліку практыкуючых бізнес-трэнераў она будет размещено в іэрнэце на сайтах наших партнёров і на сайте на Про он, на сайте UNDP Отличительной чертой этого пособия является то, что если вы его откроете в любом месте, то материал преподносится таким образом с помощью дизайнерских решений, что сразу становится понятно, о чем идет речь. Фактически учебник можно изучать с самой середины. У рамках проекта заплановано проведение еще 30 абсолютно бесплатных тренингов. На наступном 22 мая удельники обмеркуют выкористание интернет-технологий для просовывания своего бизнеса.